Это будет у нас ответ Тимофею Баженову, его чудо-передача. Как он там с одной искры, у него леса вспыхивают. Покажем, что на самом деле это не так все просто. Но рука уже немножко набита, так сказать. 3 дня разжигания костров с помощью огнива кое-чему нас научили с Максончиком. Так, итак, нам понадобится, значит, искра, соответственно, огнива, чтобы пыхнула такая вот первая ступень. Да, первая ступень шаттла нашего. Травка такая с пухом, она, собственно, даст костер. И сразу будет подхватываться трава сухая. А дальше у нас есть вот такие веточки отличные, которые будут гореть. Итак, не обещаю, что с первого раза получится, потому что тоже бывает. Наберите терпения. Хьюстон у нас проблемы. Но, так сказать, 3 дня мы разжигали, спичкам не воспользовались. Так, вот так мы сделаем, чтобы у нас все было рядом под рукой. Так, ну и пробуем. Вот у нас чудеса. Загорелось. Травка у нас горит. И вот сверху кладем веточки, чтобы они хватанулись. Так что вот, Тимофей Баженов, передача тебя от Александра Ермолинского и Гостева Максима. Вот так костер разводится, а не как у тебя там бензинчиком полил и чудо-передача. Никуда не переключайтесь, следом за нами будет еще интереснее передача.